Всем привет, продолжаем тихую поездку. И то. Мгм. Не понял, как свернуть задачу. Ну и хуй бы с ним. Так, ладно, во-первых, канистру мы с собой забираем. Что произошло? Это топливо он сожрал. Я, блядь, еще заправить не успел, он топливо уже сожрал. Много жрет движок этот. Угу. Давай через вот это. И потом через вот эти врата съебем. Через стабилизатор идея хуевая. Вот это вот что такое? Потому что я и так увидел бы. А ко мне сейчас налево, да? Вот сюда. Что у нас тут? Компьютер, да. Так, свинцовые покрытия этим утилизатором бессмысленно разбирать. Нихуя полезного не падает. Не шумей. Использование умений тоже больше энергии жрет в этой зоне. Тихо, блять. Вы тут вообще откуда, ребята? Угу. Эти хуесосы тут еще стоят, блять. Разряд дадут в меня. А, там еще лево-право, блять, проебится. Не, разряда нету. Да. А, ебать, я уехал. Похуй, давай через лес срежем. Так. Едем. Давай потихоньку, полегоньку.
Вот и выехали, все, блядь. Ну, хоть что-то. Металлолом. Даже стальная пластина, блядь, не упала. Вот это вот надо посмотреть. Причем вот этот во вторую очередь будем забирать. Чтобы вот тут пиздец не устроить. Вначале вот этот собрать надо. А потом уже туда ехать. Адский угар. Якоречек, блять. Столбы. Тихо. Да, мне туда надо будет, но чуть позже. Понятно, что за комплексное обслуживание. Так, блядь. Ага. Ладно. Сделаем вот так. Где? Ага. Нашлась пропажа. Ну, проканулся неудачно, что ж поделать. Чё за шторм, блять? Кстати, а мы на полную восстановились. Ну, практически. Заебись. Не, куда-то вот сюда скорее.
Погода, блядь, оставляет желать лучшего. О, пневмопочта. Эть. Но если бы не условия территории, что аккумуляторы разряжаются быстрее обычного, текущей погоды хватило бы. Нейтрализовать потери электричества от пар. Блин, ну якоря небольшие. По 0,5 или вообще по... Точнее, наоборот, по единице или вообще по 0,5 дадут только лишь. Охуенно, блять. Вот так, блять, местечко. А чё с погодой-то, блядь, действительно? Что это, блядь? Я дождь такой не заказывал. Спасибо. О! Блять, нет, это бензовоз. И нету нихуя. Только бензовоз впереди есть из интересного и все. Блять, манекены. Надо чуть подальше. Что за херня? Что за херня? Надо зовут. А, колотушка, еб твою ж налево. Давай, активируйся. Что-то она как-то очень агрессивно выглядит. Иди нахуй стол. Столб в столбу. Мощно. Вот тут, кстати, в настройках игры есть, что при открытии врат не появляется буря. Но нет такого, что при открытии врат через стабилизаторы. Вот через стабилизаторы я бы сделал, что буря не появляется. А вот при помощи якорной энергии, я считаю, должна, блядь, буря призываться.
Иди нахуй, блядь, с пляжу. Я тут ляжу. Надо было их как-то выключить вначале. Монтировку по башке, я не знаю, блядь. Ребята, вы тут стояли? Еще поедим. Ох, сейчас, блядь, тут суета начнется. Опа, а тут что? Почта? Нет. Компьютеры лабораторные. И все. Перехватаем и бежим. Ай-яй-яй-яй-яй. Больно. Больно, я сказал. Все? Угомонились? Ебать меня дамажит, конечно. Давай еще съедим консерву. Это, наверное, не лучшая идея ехать в бурю. Да, пожалуй, не лучшая идея. Переждем. А можно мне побыстрее аккумулятор заряжать? Блять, прям в самый эпицентр попал. Самый эпицентр. Блять, 3,4. Ну да, самое то. Вот так напрямки. Врата как раз вот где-то вот так будут открыты. Давай, заканчивайся уже. Я поеду. Давай заканчивайся уже, ё-моё.
Все, благодарю. Так, а тут можно вот так поехать. Тихо. А вот и буря. Ну тут ведь нет постоянной стабильности, поэтому логично, что буря придет рано или поздно. Так, лево-право. Иди налево или направо. Главное от меня подальше. Блять, адский удар. Так. ППП. Не достанешь, я надеюсь. Ну, похуй, в принципе. Не так уж и темно. Адский угар сбоку. Уже замечательно, я думал, сквозь него бежать придется. Здрасте. До свидания. Это было страшно. Пиздец, блять. Этот гребаный, блять, шокированный турист. О, две аж? Ладно. Не так уж мало, как я думал, они приносят. Где там столб света? Иди в жопу. Ой, блядь. Бля, не. Что-то у них зона покрытия меньше, чем я ожидал. В этот раз. Маловаты врата, маловаты. Что ж поделать-то? Какие есть? Какие есть?
Давай, выезжай. Ну, спасибо. Мгм. Походу, вот тут внизу пишут, сколько у меня энергии останется после активации врат, а не сколько у меня сейчас всего. Спасибо. Так, что у нас тут? Бензин есть. Дай. Блять, но его не хватит. Канистру, чтобы заполнить. Или хватит? Бля, хватит. Топливный бак в Рухляде больше, чем у меня в автомобиле. Заебись. Так. Так, двери все в норме. Да, у одной износно. Да? Она сейчас будет другого цвета, да? Сука. Так. Вечно зеленая. Не, мне черный нужен. И... Что за декали бюро? Хуета. В принципе, похуй. На той стороне что происходит. Так. Так, а у нас теперь там буря, да? Почему вот эту я не могу конечной точкой выбрать? Что за херня, блять? Как вот это выбирается? Вот это я могу сделать конечным пунктом назначения. Вот это могу. А это, блять, не могу. Постоянная стабильность. Интересно.
Можно вот так будет в следующий раз катануть. А уже либо отсюда, вот так. Тут можно будет ресурсов много насобирать, постоянной стабильности. Херня какая-то, короче. Так, парадоксы. Два парадокса, блять, еще. Иди ты нахуй. Все, заебись. Нет. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. И канистру еще одну я хотел сделать. Давай фонарик. Плазма. 4 штуки аж на один утилизатор. Ну окей, но это на потом. Я еще текущий утилизатор не потратил. Пусть 2 больших канистры будет про запас. Так, а этот? Он гораздо меньше места занимает. Ну да. Ну как гораздо. На 2 ячейки меньше. Вот это попробуем. Что подаришь? Тебе не стыдно? Ну скажи честно. Вот тебе не стыдно? Консерва, блин. Да? И все? Несерьезно ты как-то. Точно. Ай, блядь, не туда нажал. Промах. Рычаг с кнопкой. Ага. Это сюда. Да, такой себе руль. Вот этой херни много наполнено.
Слишком много сухпайков упало сейчас. Придется их жрать в следующей вылазке. Так. Что-нибудь нам надо изучить за стабильную энергию. Как болотная икра. Биоракетница. Улучшенная версия сигнальной ракетницы, стреляющая биоснарядами. Не является заменой стандартной ракетницы. Использование неподходящих снарядов может привести к поломке, травмам и даже душевным расстройствам. Серьезно? И что ты делаешь? Как оружие идет? Или фиг там плавал? А, ну вот это можно. Синтезатор топлива. Жрет энергию. Жрет энергию, производит топливо. Герметичный бак. Блять, у меня сомнения по поводу прочности моего текущего бака. Объем 20. Что-то херня какая-то. Объем 20. Нам надо следующее. Это херня. Вот. Следующий, там уже получше. Вот этот. Нестабильную энергию жрет, правда. Так что это на потом. Крыша, сиденье. А вот обычному апгрейда нету. Тут дефектная энергия требуется. Тут мы все уже поставили. Ну, можно типа... топливный и аккумулятор на сиденье. Потому что что еще на сиденье ставить, я не вижу. Выключить гравитацию?
переворачиваться. Это полезно. Автопарковщик на сиденье. Пневмопружина на сиденье. И все. Так, просто изучу, чтобы было. Ну, вообще все, что требует... Да ты ж... Радость моя. Эти 4. БС. Ну, чуть лучше вот этих. Чисто для воды. Вот смысла в этой шине я не вижу, чисто из-за прочности. А, тут дорожный рейтинг Б. АБС. Вот это мне больше нравится. Да но почему ты, блядь, отскакиваешь? Надо будет непробиваемые шины поставить везде. Ну, у меня сейчас вот эти. А, СС, АБС. Грязевые тоже интересно, конечно, но... По грязи особо я кататься не хочу. Радиация, устойчивость. Блин, ну тут всю стабильную энергию по факту надо тратить. Все, что вот за стабильную энергию, надо изучить. Но на это ее надо дохерить. У меня сейчас только нет. Я тебя не заглушил? Действительно. Заебись. Пу-пу-пу. У меня ж есть пустая канистра. Как он выглядит? А что по мощности? Довольно-таки неплохо. Тут отображается? Да, должно отображаться.
Нет, не отображается, только максимальная прочность. Именно вот численно. Понятно, что шкала есть. Вот это вот. Ну, хотелось бы еще прочность. Мгм. Жадина, говядина. Так, ладно. На этом пока все. Всем спасибо за просмотр. До встречи в следующей серии. Всем всего хорошего.